Откройте, пожалуйста, Евангелие от Матфея, 21 глава. Скажите, что я благословен сегодня, ибо я приму Слово Божие, которое благословит меня, поднимет меня, исцелит меня, подкрепит меня, который направит меня на путь истины, который поможет мне достичь своей цели и усовершенствоваться в своем предназначении. Это будет сегодня. Я не пропаду. Я уже нашелся. И я исполнюсь во имя Иисуса Христа. Аминь. 18 стиха по 20 стихи. 21 глава. 18 стиха по 20. Евангелие от Матфея. 18 по 20 стихи. Сегодня это у меня будет тема такая, проповедь такая вводная в этот месяц. У нас уже новый месяц сегодня, вы знаете. Это уже ноябрь. Поэтому в этот ноябрь, этот будет месяцем, слушайте внимательно, посвящения и служения. Какой был месяц, прошлый месяц? Благодарение. А это будет месяцем посвящения и служения. И это просто вводная такая проповедь. А потом целый месяц будем посвящать себе сильнее и сильнее и осуществляться Богом. Если у вас голова болит в зале, просто примите ваше здоровье во имя Иисуса. 18 стиха по 20. Поутру же, возвращаясь в город, взалкал. Кто взалкал, кто знает? Иисус взалкал. И увидев при дороге одну смоковницу, подошел к ней, и ничего не нашедший на ней, кроме одних листьев, говорит ей, да не будет же пред от тебя плодовек. И смоковница тотчас засохла. Увидевши это, ученики удивились и говорили, как это тотчас засохла смоковница. Ученики тут удивились о том, почему так быстро засохла смоковница. Они удивились, с какой властью Иисус или Иисусу получилось это. Какая это вера? Чудесная вера. Но я думаю, что это, конечно, чудесно, что смоковница засохла. Однако же, я думаю, то, что происходит здесь и произошло тут, это не то, что Иисус хотел демонстрировать или показать ученикам, как он мог быстро засохнуть смоковницу. Я думаю, это не то, что он хотел передать. Я не думаю, что он может просто демонстрировать власть. Может быть, это тоже имел место, но не из-за этого. Написано, когда Иисус вышел в тот утро, он был голоден. Он залкал. И Бог это не скрывает от нас. Залкал Иисус. Иисус уже человек. Голоден. Как и вы. Кто бывает голоден? Бывает. Некоторые мужчины не поднимают руку, потому что они говорят, что как это я могу быть голоден, когда у меня жена. Конечно, все бывает. Да, мы все бываем голодные. Как Иисус, он жил во плоти, и он был человек. И когда он вышел, написано, он не нашел плода на смоковнице. И следующее, что он делает, голодным желудком, он пошел и тогда проклял.
дерева. И сказал, чтобы дерево больше не принесло плод. Как это понятно? Неужели Иисус мстит смоковнице? Потому что он был голоден, и там не было плода. Или он просто экспериментирует. Вот мне не нравится, значит. Вот моя власть демонстрирую я силу. Вот что я могу. Вы думаете, поэтому? Что же тогда? Эта притча учит нас. О чем Бог хочет нам показать и говорить в этой истории? Вернемся туда. 18 стих. Now, есть кто-то в зале, у которой проблема поджелудочная, справа, с левой стороны желудка, внизу у вас как язва какая-то там. Если это вы положите руку, Бог хочет, примите верою во имя Иисуса. И 19 стих. И увидев при дороге одну смоковницу, подошел к ней и ничего не нашедший на ней. Видите развитие события? Подошел к ней, увидел, голоден увидел, побежал. Не, подошел. Но, к сожалению, ничего не нашел. Кроме одних листьев, тогда говорит ей, да не будет ей пред от тебя плода вовек. Проклал. И смоковница тотчас засохла. А ученики, увидевшие это, удивились и говорили, как это тотчас засохла смоковница. Что Иисус делает тут? Клавишник. Что тут Иисус делает? Очень просто. Очень просто. Иисус знал Бога. Иисус знал, что Бог ничего не делает и не создает без определенного предназначения и цели. Эта смоковница была создана с целью от Бога, чтобы приносить плода. А плоды ее должны были бы как раз накормить голодных, подобных как Иисус. И в данный момент, во время посещения этой смоковницы, он не был найден. Как там написано, найден достойный. Он не был найден достойный. Вы помните, как там написано по поводу Иерусалим, по поводу Содом и так далее, что во время экипажения они не были найдены достойны. Потому что то время, это как раз время, когда эта смоковница должна была иметь плода, принести плода. Принести плода для кушания, для кормления, для еды голодной. И когда Иисус пришел, он знает Бога. Помните, когда апостол здесь был? Доктор Майс здесь был. Он говорит, Бог. Кто помнит 7 принципов цели? Первое. Вы же люди открывают конспекты. Надо наизусть это знать. Бог есть Бог цели. Это значит, Бог ничего не делает просто так. Слышите? Никакой деревья не живет, не существует, не спасает просто так. Поэтому, когда мы рубим деревья, даже те, которые не предназначены, чтобы принести плоды, просто как у нас березы или какие-то.
Все они имеют свои цели. Поэтому, когда мы рубим деревья, у нас получается какой? Экологическая катастрофа. Потому что Бог все придумал. Бог есть Бог цели. Он ничего не делает. Он ничего не сажает. Он ничего не позволяет быть без конкретной цели. Бог есть Бог цели. Если Бог тебя позволил беременеть, если ты делаешь аборт, ты как раз говоришь Богу, что он не то, что у него что-то не то, что он не прав. Ты идешь против Божьей цели. Ничего Бог не делает. Если он сам это сделал, если он это создал, у него цель. Ничего Бог не делает без цели. Второй принцип. Всякое дело, всякая вещь имеет свои цели. Все имеет под собой цель. Все, что ты видишь, имеет цель. Есть цель, почему тараканы ходят. И вы думали, что это плохо, правда? А кто знает, что у него есть цель, почему они были созданы? А? Кто знает цель тараканы? Кто знает? Кто мне ответил? А? Давайте сюда. Хорошо. Идите читать биологию. Есть некоторые, слушайте, есть некоторые насекомые, более вредные, которые уничтожают мебель и одежды, которые кушают, которые благодаря тараканы. Тараканы съезжают из дедайды. Уничтожают. И другие цели, которые нам неизвестны. Послушайте дальше сюда. Алло? Алло? Всякое дерево имеет свою цель. Всякая вещь под небом имеет свою цель. Это обозначает, что я и ты имеешь свою цель в жизни. Не путайте это. Не думайте противоположное никогда. Не сомневайтесь в этом никогда. Давайте скажем, у меня есть цель в жизни. Бог дал мне жизнь с какой-то целью. У меня есть предназначение от Отца моего Небесного. И я найду это предназначение и исполню эту цель. Я состоюсь в этой жизни. Я найдусь во имя Иисуса Христа. Потому что Бог ничего не делает без цели. Если Он уже создал во все, задача стоит. Если у таракана есть цель, тем более у тебя. Вот где у Бога появилась, вот где у Иисуса появилась проблема с этой смоковницей. Цель этой смоковницы конкретно тут была в том, чтобы принести плода. Конкретно для кушания, для еды. Чтобы те, кто голодный, мог подойти и съесть. А смоковница не оправдала свою цель. Вы помните, что когда цель, третий принцип какой? Когда цель неизвестна, злоупотребление неизбежно. Это третий. Третий, не каждая цель известна. Да. Третий, не каждая цель известна. Так что, если неизвестна тебе цель таракана, не значит, что у него нет цели. Но, слушайте, беда людей наши, и это смоковница, наверное, именно в том, что она не знала, не получила, я не знаю, прогуляла или что. Не знала свою цель, может быть, не выполняла, короче, его цель. Но это проблема наша, которая с нами бывает иногда. Мы просто живем, не надо.
Мы живем просто как будто случайной жизни. Проснулся, дышал, бегал туда, покушал, поспал, опять проснулся. Опять пошел, побегал, опять поспал. Сил мотаться и умереть. Потому что когда сил неизвестна, вот жизнь превращается в такой порошок. Слушайте, когда сил неизвестна, злоупотребление неизбежно. Вы поняли? Когда сил неизвестна, злоупотребление неизбежно. Поэтому, когда мы не знаем нашу силу, мы начинаем уничтожать друг друга. Мы начинаем злоупотреблять свою жизнь, свои имения, свое время и так далее. Потому что мы не имеем сил. Следующее, 5. Вы знаете, что такое злоупотребление? Когда сил неизвестна, злоупотребление – это то же самое, что уничтожение. Это то же самое, как разрушение неизбежно. Аминь. Вы помните Осия, 4 глава 6 стих. Что там написано? Осия 4:6. Мой народ гибнет из-за недостатка ведения. На английском это говорится, что народ истреблен из-за недостатка знаний, из-за недостатка понимания, из-за недостатка ведения, из-за недостатка понимания, недостатка знания. То, что ты не знаешь, есть причина гибели. Незнание есть причина гибели христиан. Он говорит, народ мой, он не говорит о мире. Значит, христиане вообще гибнут из-за незнания, из-за невежества. Вежество опасно. Невежество опасно, извините. Напишите себе, невежество опасно. Поэтому написано, вот, Иоанна 8:32, и познаете истину, и истина сделает вас свободными. О чем это говорится? Вы слушаете? И познаете истину, и истина сделает вас свободными. Слушайте, друзья. И познаете истину, и истина сделает вас свободными. Только то, что ты познал, только то, что ты познал, может принести тебе свободу. Только то, что ты познал. То, что ты не знаешь, тебе никогда недоступны. Вы не поняли меня? То, что ты не знаешь, то, что ты не познал, тебе никогда недоступно. Хорошо. Кто из вас имеет работать на системе Excel? Кто не умеет? Поднимите руку. Кто не знает, что такое? Поднимите руку. Видите, сколько людей не знают, что это такое. Потому что вы это не знаете, что это такое, у вас никогда не будет доступ туда. Вы слышите меня? Вы ловите мою мысль. Потому что вы не знаете, что это такое, у вас никогда не будет доступ туда. Поэтому я сказал, что вы написали. То, что ты не познал, тебе недоступно. Поэтому невежество опасно. Невежество опасно. Потому что то, что я не познал, мне недоступно. Это по жизни. Поэтому мы с вами должны развиваться постоянно. Искать, мы должны познать, развиваться, искать свое призвание. Потому что если наше призвание не будет познано нами, оно нам что? Недоступно. И результат непознания и незнания, согласно Осия 4:6, это что? Истребление, гибель. Результат незнания есть смерть, истребление. Напишите, результат незнания, невежества есть истребление. Невежество приводит к истреблению.
Поэтому написано, и познайте истину. Истина сама не может освободить. Все зависит от знаний. И познайте, что ты знаешь. Многие из вас, вы даже не читаете литературы. Вы слишком все знаете. Поэтому ни литературы нельзя читать. Вот, один пастор Сидней, вы знаете пастор Сидней, он приходил ко мне в комнату, в офис. Он принес мне мою книжку. Как это называется? Вы были там, да? Осуществи свое призвание. Это моя книга. И он мне говорит, я уже 3-й раз читаю эту книгу. Он говорит, ты должен сказать всем твоим членам читать эту книгу, чтобы не только 1, 2, 3 раза, чтобы это была настольная книга у них. Это пастор сам, который много знает, который, сам пишет книги. Каждый из нас должен развиваться. А если я спрошу, кто еще не читал эту книгу? А те члены моей церкви. А это пастор чужой церкви. Мы удивимся. Знание есть сила. Никогда не думай, что ты знаешь все. Никогда не думай, что ты уже знаешь. Потому что то, что ты не знаешь, тебе недоступно. И недоступность, невежество опасно тем, что она приводит к истреблению. Ты должен считать все, что ты считаемое. Все, что дышит. Все, что считает Библия. Все, что можно считать. Все написано, ты должен считать. По-русски. Нужно хватать за все. Почему? Знание есть власть, сила. Знание есть сила. Когда мы читаем притчи, Соломон говорит, свяжи на шее тебе знание, за своим шеем, знание, познание, свяжи с шеем, навяжи на шее. Нам нельзя без этого, без знания нет прогресса. Потому что ты не можешь, вы слушайте меня, ты не можешь идти куда ты не знаешь. То, что тебе неизвестно, ты не можешь туда пойти. Нам всем надо глотать всякие книги. Надо искать, надо, чтобы знать. Потому что все, что ты знаешь, все, что тебе открывается, ты начинаешь солить там. Потому что знание – это свет. Оттуда, куда свет приходит, тьма не устоит. Там то, что тебе открыто, то, что ты познаешь, ты начинаешь там солить, сасывать. Потому что свет уничтожает и убирает тьму. Невежество – это тьма. Вы помните, кто такой дьявол? Князь? Дьявол любит невежество. Читайте. Потому что только невежество дает дьяволу царствовать, управлять людьми. Почему у тебя начальник на работе? Почему он твой начальник? Потому что он знает больше тебя. Не только люди в этом мире царят через знание. Люди в этом мире царят, царствуют, господствуют через знание. Почему он твой лидер? Потому что он стоял где-то, он что-то достиг, чего-то еще не достиг. Он знает, как что-то делать, которое ты сам не знаешь, как делать. И если ты даже занимаешь положение на сегодняшний день, а это еще ты не познал, без знания, без откровения, без познания, кто-то придет и скинет тебя и займет твое место. Я тебе могу гарантировать. Поэтому, получается, в данном случае знание есть безопасность. Гарантирует твою устойчивость. И нам не нужно только читать Библию и литературу духовной. Если ты специалист, читай по твоей профессии книги. Познавай больше по твоем линии, твоей работе, по твоей профессии, специальности. Захвати все, что можно только считать. Помните? Там, где
Cel neizvestna, zlopotreblение неизбежно. Это тьма. Тогда заблуждение, дьявол может тебе начинать издеваться над тобой, как он хочет. Он любит невежество, он любит там, где люди не знают что-то. Потому что только там, где что-то тебе не открыто, дьявол командует. Скажи кому-то, там, где что-то не открыто, дьявол командует. Теперь кто мне скажет, каким путем мы сможем сдвинуть или свергнуть дьявола с его места? Кто скажет? Познанием. Вот почему тогда, смотрите сюда, написано, и познаете истину. И истина сделает вас свободными. Не истина сделает вас свободными, сама по себе, а познание истины. Познание. Потому что познание есть свет. Эта истина может там сидеть, ждать. Если ты его не познаешь, будешь мучиться и страдать. Но как только что ты познал, все, тьма исчезает. Ты начинаешь царить. Я говорю, что люди господствуют и царят в этом мире через познание. Так что мы должны знать, это проблема этой смоковницы. Иисус не может терпеть невежество. Напишите себе. Почему Иисус проклял эту смоковницу? Он не может терпеть невежество. Так что, если ты еще находишься здесь, и ты не теплый, не холодный, я живу, дышу, проснулся и дышу, опять поспал, и проснулся и дышу, живу, ты не живешь. Если у тебя нет познания в этом мире, мир проходит мимо, ты не живешь. Ты не наслаждаешься жизнью, ты не господствуешь, ты не царишь. Вот почему, когда мы пришли к Богу с вами, наши с вами жизни так круто изменилась. Знаете почему? Познание слова начало освобождать нас. Свет от Слова Божьего начало удалять всякую тьму из нашей жизни. Вот почему радость пришла. Вот почему мы больше не можем сидеть в депрессии. Невозможно, мы познали свет. Вот почему больше мы не позволяем дьяволу угнетать нас через болезни, через боли. Вот почему, потому что мы знаем, что Иисус сделал на Голгофе с ранами своими. Вот почему мы не можем больше быть слабыми и немощными, потому что мы знаем, что радость Господа — это укрепление и крепость наша. Вот почему мы больше не можем ходить в страхе, потому что мы знаем, что страх перед людьми ставит сеть. Страх — это сеть. Мы это знаем, что Бог нам не дал духа боязни. Но силе, любви, целомудрие. Мы имеем целомудрие, яркий ум. Что такое целомудрие? Яркий ум. Ум, который наполнен познанием. Было время, когда я тестировал наших лидеров, что каждую неделю у вас должна быть какая-то книга, которую вы читаете. Каждый месяц вы должны мне показать новую книгу, которую вы уже читали. Это хорошая практика. Я заставлял их это делать. Но не надо заставлять вас это делать. Вы сами должны знать, что познание сила. Здесь. Вот поэтому, когда Иисус столкнулся с таким невежеством, Он провозгласил уничтожение ее смоковницы. Он провозгласил ее несостоятельность. Потому что, когда нет знания, невежество приводит к истреблению. Народ мой, что? Гибнет. Неведение, незнание, невежество. Поэтому Иисус должен гибнуть эту смоковницу. Истребить эту смоковницу. Не выполнять свою миссию. Не выполнять свою миссию. Цель ему неизвестна. Или ему известна, но он не выполняет его.
Bila passage na eta smakovnica, чтобы давать плоды голодному. Чтобы что сделать? Давать плоды голодному. А я пришел, Иисус, Сын Божий, Слово, которое было вначале с Богом, есть то Слово, которое сотворило все. Без которого ничего не начало быть. И все, что начало быть. Я сотворила тебя, смоковницу. Я знаю, к чему ты была создана. Я знаю, что ты обязана была принести плоды голодному. Я создал тебя. Я есть Слово, через которое все начало быть. И через которого, без которого ничего не начало быть. Я знаю твою цель. И тебе надо было мне дать, обеспечить, исполнить на меня твое предназначение. И ты не в состоянии исполнить его. Ты не в состоянии исполнить ту причину, за которой ты была посажена. Поэтому она тебе. Она тебе. Истребление тебе значит. Уничтожение тебе. Более серьезно теперь. Слушайте. Многие из нас находимся на месте этой смоковницы. Вы это знаете? Многие из нас, точно как и эта смоковница, не познали свою цель. И даже не двигаемся в это направление. Не познаем, не стараемся. Однако же, слушайте сюда. Если Бог уже вас привел в церковь, вы уже, видите, это пятый принцип уже в природе. Если вы хотите знать цель чего-то, не спросите у вещи. Шестой. Если вы хотите знать цель, спрашивайте, спросите у Творца, у производителя. Слушайте, мы с вами уже пришли к Творцу. Ты уже возле источника познания. Вот почему мы ходим на свою проповедь. Вот почему мы слушаем проповеди. Вот почему мы читаем Библию. Вот почему мы молимся. Вот почему мы общаемся с Богом. Потому что Он наш Творец. Только Он знает, за что Он нас создал. И поэтому мы спрашиваем у Него, и Он открывает нам. Но, слушайте, часто бывает так, что до того, как нам открыто, лично, проходит какое-то время. Поэтому, когда мы приходим в церковь, даже если нам еще не открыто, или уже открыто, но мы еще не сможем вступить, потому что это тоже есть время, чтобы вступить в это призвание, вот почему мы должны быть, вот сюда вступает другой принцип Бога. Сюда вступает принцип верность малому. Вот почему, когда мы приходим в церковь, всем обязаны чем-то заниматься в церкви. Пока тебе не откроется твое основное призвание. Просто, чтобы ты мог доказать Богу, что ты верен малому. Потому что Божий принцип говорит, кто будет найден верен малым, Бог поставит над многом. Бог откроет твое основное призвание. Вот почему мы просим людей вступать в эти все служения. Группа порядка, группа прославления, наставничества и так далее. У нас 37 служений в церкви. Если вам не известно, администрация там есть у нас на первом этаже. Можно спрашивать у них. Или к сестре Ольге, которая делала объявление, анкету вам раздала сегодня. Можно выяснить. Между прочим, я думаю, что вы должны повесить это все список служений с лидерами, телефонами и так далее. Чтобы каждый мог найти. И Бог дает вам возможность провериться малом. Чтобы Бог мог открыть вам простор. Вы здесь?
Потому что вы уже в Доме Божьем, вы уже у Творца. А Он знает, чему Он вас создал. Познание приходит. Вот почему, когда мы уже приходим в церковь, мы не пропускаем церковь. Мы не пропускаем служение. Вот почему мы хотим знать. Почему? Потому что невежество опасно. Невежество приводит к чему? К истреблению. Потому что все царят через чего? Через познание, через знание. Потому что незнание – это тьма. И там дьявол любит что? Царить, царствовать. Поэтому мы приходим, чтобы получить больше знания, больше знания, больше знания, больше знания. Этот месяц, целый месяц, я буду побуждать вас утвердиться, побуждать вас осуществляться, побуждать вас найти себя. Вы станете счастливым. И тогда судьба смоковницы не станет вашей судьбой. То есть вы думаете, что Иисус проклял эту смоковницу только потому, что Он голоден? Нет. Я могу это вам доказать. Потому что Иисус только вышел утро. Да, Он был голоден. Но помните Евангелие от Матфея, 4 глава, 4 стих. 3-4 стих. Там Он не кушал 40 дней. Он намного голоднее был. И дьявол подходит к нему и говорит, привет. Наголодался. Проголодался. 40 дней ты не кушал? Я знаю ответ. Возьми на тебе камень. Ты же Сын Божий. Преврати в хлеб. И даже после этого, даже в таких критических ситуациях, Иисус выдержал. Так что вы можете знать, что Иисус не был не человек, который руководим своей эмоцией или чувством. Голодом. No. Он не был руководимым голодом. At all. Абсолютно. Он мог удержать себя. Он мог контролировать свои чувства. Он мог контролировать свои ощущения, свой голод. Это не поэтому он проклял эту смоковницу, но потому что смоковница не выполняет свою дело. Алло. Кто желает выполнять свою сервитут? Бог поможет нам во имя Иисуса. Потому что то, что было смоковницей, есть судьба. Есть не то, что есть конечность, есть конец всякого человека и всякой вещи, которые не выполняют свое предназначение. Допустим, я вам расскажу такое. Была Римская империя. Бог дает время. Сначала была Иерусалим. Иерусалим должна была познать Иисуса. Кто из вас знает, что Иерусалим не познал, когда Иисус вошел. И тут же Иисус поднял голову и посмотрел на храм. И что Он сказал? Изрек пророчество, что вот это здание, храм, который вы видите и хакнете, и говорите красиво. Вы посмотрите другой раз, и она будет уничтожена до земли. Потому что так как этот город не познал время посвящения свое, незнание, невежество ведет к чему? Истреблению. Была Римская империя. То же самое. Они гнали верующих, уничтожали верующих и так далее. А потом Бог сделал свое чудо. Но эта империя рухнула. Что нам идти далеко? Советский Союз. Всякая страна, всякая вещь, всякий народ, кто не выполняет свое предназначение, силы от Бога, или кто не познал его, судьба и конец их, это судьба смоковницы. Истребление. Это не только к смоковнице, это относится к человеку, к народам, государствам, нациям.
Давайте скажем, я человек предназначения. Я найду свое предназначение. Бог поможет мне. И я исполню свои цели. Евангелие от Иоанна, 15 глава, 2 стих. Всякую у меня ветвь, не приносящую плода, Он, Бог, Отец, отсекает. Кто мне скажет, о ком речь идет тут? О верующих или о неверующих? О неверующих, да? Конечно, о верующих. Потому что он здесь говорит, всякую у меня ветвь. Это его ветвь, и он не отрицает это. Это ветвь уже у него. Проросла с него. Даже в церкви это бывает каждый день. Судьба смоковницы. Судьба. Вот, между прочим, это есть моя проповедь сегодня. Название проповеди. Судьба смоковницы. Я специально не назвал это с самого начала. Когда я назову, вы поймете, о чем речь. Скажи, Господь, я не хочу иметь судьбу смоковницы. У меня лучшая судьба. Я исполню свое предназначение. Я найду свои цели. И исполню его. Исполню ее. Аминь. Судьба смоковницы – это тех людей, то, что смоковницы случилось, это те, которые осекаются, это те, которые истребляются из-за непознания или неисполнения своей цели. С кем это случается, мы называем люди судьбы смоковницы. Второй стих, давайте прочтем до конца. Всякую моя ветвь, не приносящую плода, он, Бог заботится об этом деле. Сам Бог начнет заниматься таким человеком. Он отсекает. И всякую приносящую плод ощущает, чтобы более принесла плода. Вот это красиво. Вот я есть такой. Мы с вами из тех, которые приносят плода. Аминь. Откройте еще одно место Писания, Евангелие от Луки. Вы со мной, не? 13 глава, 6 по 9 стихи. Вы знаете эту историю. Но это хорошее подтверждение. И сказали эту притчу. Некто имел виноградника в своем, посаженную смоковницу, и пришел опять смоковница. Видите? Поэтому я говорю, судьба смоковницы. Посаженную смоковницу, и пришел искать плода на ней. И не нашел, и сказал виноградарю, вот, я 3-й год прихожу искать плода на этой смоковнице. И не нахожу. Не нахожу. Сруби ее. Вот судьба смоковницы, которая не приносит плода. Это не демонстрация власти тут. Это исполнение обязанности со стороны Иисуса. Это не демонстрация власти здесь. Это исполнение обязанности со стороны хозяина. Смоковница заслужила такую судьбу. Евангелие от Луки, 13 глава, 7 стих. И сказал виноградарю, вот, я 3-й год прихожу искать плода на этой смоковнице и не нахожу. Сруби ее. На что она и землю занимает? Действительно. Если не приносит плода, и это есть ее предназначение. Ладно. Другие деревья, которые не имеют предназначение или цель приносить
Plada. Вот как эти деревья. У них нету плодов. Это не их цель. Их цель другой. Очищать атмосферу. Поэтому они имеют право сидеть на земле. А это-то сад. Садовую почву просто запустую занимает. И не приносит плода. Зачем тогда еще и лишнее это самое территорию занимает? Часто, братья и сестры, к сожалению, Бог смотрит на нас. И ему приходится констатировать факты вот таким образом. Не открыто человеку. Ну, судьба смаковница. Ну, человек не понял. Не что поделаешь. Сруби. Но почему это все было написано? Чтобы это с нами не случилось. Давайте скажем. Почему это было написано, чтобы это со мной не случилось? Кто-то говорит, но я же не могу. Я работаю, я не могу служить. Поэтому ты и должен знать свое предназначение. Если ты работаешь, может быть, Бог хочет, чтобы ты просто служил Богу твоими финансами. Тогда ты будешь знать, что мое служение финансовое. Я даю на продвижение Евангелия, или я финансирую какие-то дела Божьи, спасение людей, или ты должен знать, короче. Или мое служение, я не знаю, на работе. Может быть, не в церкви мое служение, может быть, на работе. Вот моя работа, это моя миссионерская поле. Пожалуйста. Но ты должен знать, чтобы наша участь с вами не была участь смаковницы. Может быть, и действительно, я должен бы назвать проповедь не судьба смаковницы, а участь смаковницы. Участь души. Давайте так изменим ее. Участь смаковницы. Вы поняли, нет? Братья и сестры, как только, что вы находите свое предназначение, что следующее, что дальше? Иисус дает нам ответ. Евангелие от Луки, от Иоанна, 9 глава, 4 стих. А если вы еще не знаете, что мне делать? Значит, не служить где угодно, где-нибудь, в каком-либо качестве. И Бог приводит тебя на твое место верности, на твое место предназначения. А если ты уже знаешь, тогда тебе надо сказать, как Иисус, 4 стих. Не должно делать дело пославшего меня, пока день. Приходит ночь, когда никто не может делать. То есть, тебе нужно сказать, как Иисус, что нет, я буду занятым делом Божьим. Не должно делать дело пославшего меня. Я обязан, я должен трудиться. Я должен быть занятым служением. Я должен посвятить себя своему призванию. Потому что об этом Бог спросит. Когда Он увидит, что ты сделал с этим талантом, с этой меней, которую я тебе дал. Давайте склоним нашу голову. Скажи, моя участь не будет участь смаковницы. Не надо, просто каждый по себе помолится. Закройте свои глаза. Преклоним нашу голову. Поговорим с Богом об этом. Скажи Богу, чтобы Он дал тебе откровение. Чтобы Он дал тебе знание, познание. Потому что невежество опасно. Незнание садит дьявол. И невежество приводит к истреблению. Давайте скажем Богу, я не хочу быть истребляться. Я не хочу, чтобы дьявол правил мною через незнание. Потому что я принимаю твой свет. Свет познания. Свет, который удаляет всякую тьму. Свет, который разорвает всякие твои демиады. Свет, который дает познать цели предназначения. Я двигаюсь к твоему предназначению. И пока, Господь, я занимаюсь, я буду заниматься, чтобы быть верным малым. Чтобы ты мог поставить меня над многим. Буду служить.
To mesta gdje te me ja postavio. Исполнил свое призвание. Принесу плод. Буду оправдать твое доверие. Я оправдаю твое доверие, Господь. Прославлю Тебя в моем поколении. Распространю Твой свет. И то, что есть судьба смоковницы, не будет моей участи, не будет моей судьбой. Я буду сиять через света. Посредством света я буду господствовать. Я буду из тех, которые господствуют в этом мире через знание. Я буду господствовать через знание. Через познание я буду свободен. И я принесу другим свободу через познание. Потому что вы познаете истину. И истина, познанная, сделает вас свободными. Познание освободит нас. Познание, знание меня поднимет выше. Знание сделает меня королем в этом мире, в моем деле. Познание сделает меня царем в моем бизнесе. Познание сделает меня царствовать в моем доме. Во всех моих деятельностях. Через познание я буду владычествовать. Я буду летать на крыльях света во имя Иисуса. Потому что я есть дитё света. Макаташая, макоробобо, сунто. Я есть дитё света. Буко басакадория, маката бакаборото. Килемо санта, макабакороbo сунто. Yes, Lord. Mababakorobo sunto. Shia makalaramасенде. Я буду летать, я буду господствовать через познание. Я буду считать все, что мне дается. Я буду приглотать все знания. Я буду стать, я стану высоко. Именем Иисуса. Во всех направлениях. Я не буду внизу, я поднимусь вверх. Я не буду назад, я пойду впереди. Макацая, буро, баситенде. Я не буду хвостом, я буду головой. Я буду головой. Дома я буду головой, в бизнесе, на работе, я в школе, в институте, я буду головою. Потому что познание делает меня летать. Познание дает мне летать. Познание дает мне летать. Познание дает мне летать. Господствую в свете. Матика, морокосо, машадая. И на никакая тьма не может обнять меня. Именем Иисуса. Через познание Божьего Слова, Божьей воли. Через познание моей профессии, моей специальности. Через познание все, что Бог мне дает и открывает. Я не буду поглощена никакой тьмою. Никакой тьмою. Я буду разгонять тьму в сторону. Лево и направо. Я буду разгонять их. Именем Иисуса. Я буду разгонять, командовать мне. Через свет. Через силу сознания. Махолома садерия. Муриан кумбадикаку кубурия. Кумакумтомо синтея. Buko baki kakalaraba. Koso baka karamosonto. Kila maki baka buroko bakaya. Bakelebe. Kiba bababo. Sende mahaya bakubo. Makaka makire. Shanda makoboroso. Yes, Lord. Mahabababahaya. Ikokoboko sokopa bakita bakaya. Keleme kededebe, kila bakata bababa. Тьма не поглощает мою семью больше. Тьма не поглотит никого из моего семейства. Тьма не возьмет меня, ни мою супругу, ни моего супруга, ни моих детей. Тьма не имеет никакое влияние или власть над нами никогда больше. Ибо лака саяя, бокория, тендемекебебебебебе. Мы светом господствуем. Мы светом царствуем. Именем Иисуса. Макаба собо. Босо каба. Акакагария. Сомба кабондо. Басая баба. Слава тебе, Господь.
Slava Tebe Gospel. Slava Tebe Gospel. Hallelujah. Vai Iisus Christa. Amen.